Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9, на улице солнце, чистое ясное небо, на градуснике почти плюс 17. Очень тепло сегодня, и днем будет уже по-летнему жарко. Это понятно. Стрижи летают высоко, кричат, подлетают к балкону, что-то носят. Наверное, веточки всякие. Строят гнезда, а может уже построили, потому что всякие паучки на балконе есть. Я не знаю, почему они сейчас паучков носят, обычно уже когда птенцы. Ну вот, как только появляются стрижи, так всякие букашки, пауки тоже появляются на балконе, залазят в комнату. Буся их ловит, я ловлю. Ну ничего. Ночь в городе прошла не очень-то спокойно, потому что просыпалась несколько раз от бахов. И довольно-таки громких. Что это было, где это было? Часа в 2 ночи проснулась, зашла в группу. Писали, летят, пролетают. Наверное, где-то и взрываются. Ну, в общем, непонятно. Я думаю, информация, конечно же, будет. Если где-то были прилеты. Они, наверное, были. Потом часов в 5 утра просыпалась. В общем, сегодня ночь такая была беспокойная. Сейчас вроде бы тихо. Смотрю на вот это дерево, тополь, вот зеленое, которое. Смотрите, внизу оно все зеленое. А вверх, вот, сухие ветки. Вот так вот может быть. Половина дерева зеленого, половина не зеленого. Спилить бы эту часть, да? Ну, кто ж ее спилит, как начинается ствол вот этот и сухие ветки от крыши дома. Странно, конечно, такое вижу впервые. Или же дерево совсем пропадает. Ну а так, чтобы наполовину зеленое, а наполовину сухое. Как-то интересно. Вот такая вот редисочка уже. Ну, все равно все то же самое. Хорошая, зелененькая. Ну вот тянутся вверх стебли и все. Потому что балкон застекленный и ближе к стеклу ставила. Все равно. Я придумала, добавляю землю, ну, чтобы как бы больше укоренилось. Но все равно лезет, все равно длинные стебли. Вряд ли что-то из этого получится. Ну, хотя бы зелененькие росточки полюбоваться. Он прям высокий-высокий стебель. Можно положить, как бы укоренить, мне кажется. А так все хорошо подросло. Если бы это было на грядочке где-то, то было бы отлично. Ладно, пусть хотя бы зелененькие росточки побудут. А на этой фиалочке уже 2 цветка. Вот они какие. Полностью раскрытые цветочки. Интересные. Красивенькая. Но цвела раньше больше. Больше было цветов. А в этом году что-то всего 2 цветочка. И не вижу больше, даже чтобы бутончики были. Как-то так. Зато увидела и на этой фиалочке. Вон бутончик маленький. Так что и это будет цвести. Но опять же один всего бутончик. Ну, может, попозже будет и больше. Это тоже цветки фиолетовые, но не такой формы, как та фиалка. Это такая обычная. Ну пусть, может быть. Может быть, еще все-таки для фиалок прохладно. Сегодня хочу приготовить кабачки в сырном кляре.
Очень вкусная закусочка. И мяса не надо, друзья. Настолько вкусно. 2 небольших кабачка я порезала вот такими слайсами, но не овощечисткой, а ножом. Толщина приблизительно 0,5 сантиметров должна быть. Немного посолила, поперчила. Сейчас перемешаю и оставлю кабачки минут на 10. Дальше в большой тарелке нужно перемешать грамм 60 сыра натертого твердого, 2 яйца, чайной ложкой паприки, чайной ложкой приправы, любой, по желанию, какая хотите, и пол чайной ложки сушеного чеснока, немножко соли. Вот это все нужно тщательно перемешать и аккуратненько. Теперь нужно добавить пару ложек муки и все снова хорошенько перемешать. Каждый слайс кабачка панирую в муке, а затем вот в этой сырной панировке хорошенько вот так вот. И с помощью вилки аккуратненько буду переносить в сковородку, разогретую с растительным маслом. Жарю кабачки на небольшом огне под крышкой 5 минут. Затем переверну и также под крышкой буду жарить еще 5 минут. Перевернула. Сейчас накрою крышкой еще 5 минут. Ну вот, друзья, вот такая вот красота получилась. Посмотрите, какие кабачки. Очень аппетитные, очень красивые. Посыпала измельченным укропчиком. И сейчас попробую. Можно с любым соусом. Я попробую без соуса сначала. Я думаю, кабачки готовы. Они не будут мягкими, будут немножечко такими аль денте. Вот смотрите внутри. Сейчас я это покажу. Вот так выглядит внутренность. Ну и пробую. Какая вкуснота! Кабачки готовы. Очень вкусный кляр. Друзья, это вкуснотища нереальная. Попробуйте обязательно. Можно приготовить на завтрак. Можно и на праздничный стол. Неплохо было бы. Я думаю, кушали бы с удовольствием все. Очень вкусно. Хочу показать, друзья, попробовала с томатным соусом. Безумно вкусно. Можно, конечно, сюда соус сметана, чесночок, зелень. Тоже будет обалденно. Замечательно. Друзья, в продолжение темы. Пожарила еще вот эти вот кабачки, которые просто в муке обваливаются, жарятся и смазываются соусом. Майонез, чеснок, черный перчик я делаю. И я попробовала эти кабачки с вот этим соусом. Друзья, это нереально вкусно. Честно. Вот попробуйте. Конечно, вместо майонеза можно сметанку. Немножко другой будет вкус, но все равно будет очень вкусно. Чесночный соус. Буся устроила себе мытье. Легла на спину и лижется. Перестала она. Камера включена. Да, Буся? Надо позировать. А не. Дальше умывается. Бусь, тебе так удобно умываться? Вот ты мне скажи. Кошки так не умываются, как ты. Не дотронешься. Ага. Ага. Поиграться бы. Конечно, там когти уже. Там уже когти. Там уже когти. Ой-ой-ой, какие, да, Буся? Ай, не отвезли на маникюр-педикюр. Андрей заболел. О, вот так лапу схватила.
Ох и чудна кошка. Гляньте, как лапу держит. Поиграйся с лапкой еще, поиграйся. Буся. На данный момент, на эту минуту, все тихо, все спокойно. Во всяком случае, я ничего не слышу. Всем, конечно же, тишины и всем до вечера.